Денежки. Все, хорош. Богатство цветит. Всем привет! С вами лестничный класс. И еще про скрипы. Сейчас мы делаем столбы и перила. Вот на такой вот симпатичной лестнице. Но вот кто говорит, что на металле не скрипит? Вот неправда, скрипит. И надо промазывать или прокладывать целлофаном. В общем, использовать всякие фишки от скрипа. То есть вот. И вот этот вот мини-люфт, он будет все время это делать. Ступенька чуть-чуть похрустывала, но сейчас она расходилась. Нет. Ну то есть вот, специально не стал, скажем так, промазывать. Вот. Давай поближе, чтобы слышно было, а то в прошлый раз не было слышно, как скрипит. Ну, здесь прям добротный скрип. Вот сейчас я это дело откручу, промажу и еще раз пошитаю. Хорошо промазал. Вот уже. Не отломай. Все. Не цыкает, не скрипит. То есть нужно просто промазывать прилегание и проверять всякие там узлы и сочленения на скрипы. Вот где скрипит, можно промазать, проложить толстым целлофаном, прокапать маслом и от скрипов избавитесь.